Фильм. И так далее, и так далее, и так далее. Схема уже есть, рабочие. Надо, надо просто выбрать. В России там налоговое налогообложение для предприятий, которые там искусстве. Ну, ну да, ну в общем, надо просто заставить работать выбрать по какому пути идти. А относительно бюджетирования, ну что я вам скажу, схемы придумывались для другого. Вы прекрасно все это знаем. А все на самом деле очень просто, крайне просто. Мы понимаем, что в нынешней ситуации денег очень мало. Какую-то часть, понятно, выделить на, на культуру, какую-то из нее на, на кино. Вот просто из, из расчета вот этой суммы, которая останется, мы не можем прийти и сказать, что мы хотим снять три блокбастера по 30 миллионов долларов. Нам никто этих денег не даст. Это бред. Но из, из тех денег, которые в нынешней тяжелой ситуации придут все-таки, надо, чтобы они достались самым достойному и самым достойным людям. Вот в этом как бы э, э, смысл ассамблеи есть, а не в том, чтобы все тормозить и говорить, это невозможно. Все возможно. Все. Мы работаем в кино, это магическое искусство. Там тоже всегда на старте все невозможно. И да, именно в кино да, возможно все. Давайте не перерывайте то, что я вам сказала. Что да, Вы вернулись к нашим баранам. Смысл ассамблеи в, в другом. Да. Просто, да. Просто, ну, я, я у, всех, у всех просто есть свои какие-то формулировки всегда вопрос того, того что мы говорим, что мы тут не разговариваем а есть желание. Есть у каждого свой преодоление возможно. Есть Майдан, по да, а, да. Да, да. Откуда был мужчина? Поэтому, ну, смысла быть здесь и говорить, что, ребята, ничего не получится, я не вижу. Здесь должны быть люди, которые говорят, что мы все сделаем, мы изменим эту систему, и все будет совершенно по-другому, совершенно по-новому. Ну, мне так кажется. Я могу быть неправ? Да, вы видите. Буду крайне рад, Давайте действительно просто забудем о том, что есть бюджетные деньги, и подумаем о том, вот, о том, что говорил Сережа, о том, что вспоминал Саша, э, Володя и так далее. И так далее. Да, давайте подумаем о том, Алексей Першков, меня зовут. Давайте подумаем о том, возможно, какие-то идеалистические вещи, но тем не менее, кто то ну, когда, как не сейчас, попробовать это сделать. Я считаю, что ассамблея, если она имеет возможность заявить какой-то активный голос общественности, она должна сейчас, есть сложные задачи по изменению, а есть достаточно, которые могут повлиять. Я считаю, что повлиять можно, это прежде всего все равно надо требовать и настаивать на том, чтобы деньги на культуру выделялись больше и на кино в частности. Почему? Потому что концепция о том, что без государственных денег построит кинематограф, это... Телем, построить а если это не физически? Нет, просто не, физически. не надо судить, есть физически. Был закон о культуре, когда было написано 8% выделять на культуру. И был, но в новом законе о культуре эту опцию вообще убрали. Никто не изучал и не анализировал бюджеты разных стран и не проводил, сколько государства, европейские другие тратят на культуру. Перекосы, то, что там силовые ведомства в угольную, повышение квалификации чиновников, это вообще по всем отраслям бездомная статья. Перекосы бюджета культура это вот, остается от страны, остается только культура от, от, от жизни людей поэтому выделять деньги на культуру должны обязательно и выделять деньги на кино без, без денег государственных киноиндустрия в Украине не будет развиваться в должной мере потому что в любом случае экономика фильма экономика Жанровая экономика, все равно не, невозможно будет на этом рынке а, заниматься коммерческим окупанием кино. Это будет 3-5 из 20 фильмов, но, но не все 100%. Поэтому в, в любом случае это нужно. И вот сейчас все-таки надо было бы настаивать на том, что почему тетушки, почему? Потому что а, культуры мало. Деньги на культуру надо, чтобы выделялись в большем объеме. И именно сейчас, когда денег нету, на культуру должно все равно выделяться в большем объеме. Поэтому если, если ассамблея может повлиять на то, чтобы не... Да, они плохо выделяются, да это не должен быть госзаказ, неправильное распределение, там дутые бюджеты, это уже схема, которую надо будет потом прорабатывать. Но денег не должно быть меньше, потому что вот единственное оживление, которое сейчас дало молодым, молодым кино, это то, что пришли государственные деньги. И стало не 5 тысяч, не 50 тысяч, не знаю, за все годы всегда было, а то, что стало немножко больше. Да, но неправильно немножко выделяется, но больше это дало рост. И, без государственных денег ни одна европейская страна не все понимают. давайте я сейчас вернусь. Я попрошу прощения закончу, потому что мне надо уже уходить. Очень коротко. Если говорить о конкретике, быстро, быстро расскажу. Ну, но мы же не спорим не спорим, поэтому я быстренько говорю и не ухожу. Если говорить о возвращаясь к тому, с чего я начал, о ресурсе, интернет-ресурсе, то это, в принципе, довольно мощный инструмент для привлечения денег других государств, Польши, России и остальных. То есть, если мы выкладываем конкретные проекты, а также и коммерческие, то есть и телеканалы и тому подобное, то их там могут реально покупать, не просто голосовать, а с последующим, вот, скажем, выкупом прав для демонстрации на своей территории могут вкладывать какие-то деньги. То есть если говорить о конкретике, чтобы увеличивать э, деньги на, на культуру. То есть надо создавать что-то конкретное. Вы будет... готовы заниматься созданием этого проекта? А, в принципе, да. И я, в принципе, ну, я с вами сгодна в том, что это работающий инструмент, и мне кажется, что вы не сгадали про это, а это важная вещь, это краудфандинг, когда люди на это вращают на кино. Естественно, естественно, абсолютно. Это, возможно, там, это было в интернете, возможно, вариант. Живем в 21 веке, опять же. Да, ну, так что вы готовы, то давайте, давайте, объединяйте людей, которые... Хорошо, я высказал свое мнение, а дальше потом просто...